Я, конечно, понимаю, что нужно вечно деградировать, сидя дома в карантин, но делать реально нехрен. Поэтому мы пойдем. Ёб твою мать, пошлите домой, мне интересно. Ёб твою мать, холодильник как трактор, блядь. Трактора. Ёбаный ёб твою мать, нам не надо, блядь, в этих тапочках. Ну, сука, блядь, снег через эту щелочку, блядь, сыпь. Ой, я нахуй бессмертный теперь, а? Чё ты мне, блядь, ёб твою, блядь! Сука, блядь, сука! Блядь, сугробы такие, что, блядь, обосраться можно. Я бы, блядь, здесь нахуй утонул, вот, блядь, вот в этом нахуй. Ёб твою мать, блядь, нога нахуй, блядь, ушла. О, блядь, пиздец. Сука, какого члена, блядь? В том году 17 апреля чуть-чуть выпало, блядь, 7 апреля, ну что за хуйня? Блядь, помогите мне, тут реально пиздец. Блядь, нахуя я вышел на улицу, сука? Блядь. Казино Вулкан, блядь, я здесь и застрял, сука, походу, блядь. Прям въебало, ёбаный рот, сука. Я, блядь, что в магазин хотел пойти, но нам не надо, блядь, Джек, тебе плохо, у меня, блядь, весь телефон, блядь, в воде, пиздец.